Вітаю вас в ефірі телеканалу Миколаїв. Програма Гаряча Лінія у студії працює журналіст Олександр Молодцов. Сьогодні ми будемо говорити на актуальні питання і міста, і Миколаївської області. Разом зі мною мої гості, волонтер громадської організації Патріот Ольга Вербицька та голова громадського формування Кордон Сергій Мельниченко. Сьогодні ми будемо говорити про дещо де проблемні питання. По-перше, хотів би з вами поздороватися, доброго вечора. Скажіть, Добрить. будь ласка, діяльність волонтерів це дійсно таке явище, яке в новітній історії України не перше, тому що та війна, яка зараз ведеться на, Ост... на Сході, вона, напевне, має право називатися в певній мірі і народною, тому що дуже багато допомоги йде від народу, від простих людей. І координуючим пунктом, ланкою є саме діяльність волонтерів. От розкажіть про діяльність волонтерської організації ваш, вашої останнім часом. Що відбувається, як ви допомагаєте тим, хто зараз несе службу на сході країни? Ви знаєте, Волонтерське движення, це собственно говоря, вновь родівшись у нас країні, точно так же як і. добровольческие отряды, которые первые стали на защиту, собственно говоря, нашей страны при угрозе. Точно так же и волонтеры – это в переводе те же добровольцы. Добровольцы, которые воссоединились вместе с нашими патриотами, э, воинами и создали мощную и по-настоящему народную силу. Силу, которая, может сказать, компенсирует себя словами, что один за всех и все за одного. Вот буквально недавно мне воин, мы связывались с зоной АТО, это мы делаем постоянно, и он сказал мне одну такую очень, я считаю, мудрую вещь, что когда закончится война, она обязательно закончится победой. И она будет ознаменована прекрасным постаментом. Постаментом, который, может быть, найдется такой скульптор, который был и волонтером, и защитником, который в себе, в себе объединит именно понятие солдат и волонтер. Потому что, вы поверите, на сегодняшний день одно без другого просто существовать не может. И вот уже полтора года, как у нас беда в стране и идет война, и на сегодняшний день, вы знаете, в общем, если взять по большому счету, особенно проблемы и не изменились. Так точно же наша армия нуждается и в обмунировании, и в продуктах питания, и в витаминах, и в необходимых э, средствах и информации, и рации, и тепловизоры. Ну, то есть, практически, понимаете, армия стала сплоченней, сильней, э, она стала более профессиональной, но, к сожалению, проблемы остались опять же на плечах волонтеров. Очень обидно, очень больно, очень сложно, когда приезжаешь на передовую и видит, как наш авангард, те же разведчики, те же минометчики, те же террористы идут на выезд в шортах, в тапочках, в кепочках – Понимаете, но просто реально сердце кровью обливается. Скажите, Леш, на наивысшем уровне было анонсовано, и пан Бирюков постоянно пишет в Фейсбуке, что все ж таки комплекты формы экспериментальной, або уже проверенной, они выдаются. Чему они, как вы думаете, доходят они до передовой, и чему так происходит? Вы знаете, безусловно, то, что снабжение стало лучше, это однозначно. Но мы же должны учитывать то, что если человек на передовой, реально находится год, полгода. Он же не сидит в теплом кабинете. Он находится в окопах, в блиндажах, под пулями, под градами. И как любая вещь, и форма, и все остальное имеет свойство изнашиваться. И форму, которую мы видим, даже после трехмесячного срока службы, на нее тяжело назвать формой, если это реальная война, потому что нет колени дыры, нет локтей дыры, она вся истрепана, она вся порвана, соответственно, безусловно, каких-то пару сирок, и она все равно придет в негодность, как и обувь, как и все остальное. Поэтому мы должны продумывать то, что если, допустим, на сегодняшний день не было активных боевых действий, если бы это было сугубо какой-то там третий, четвертый эшелон, и то Любая одежда имеет свойство изнашиваться, а уж если, как говорится, люди отдают свою жизнь и терпят такие бедствия, начиная и от градовых и танковых, естественно, то безусловно помощь волонтерам опять же нужна, потому что берцы, форма и все остальное это является одним из самых востребованных на сегодняшний день. Прось приблизить. За, за великим рахунком, это, например, лишь вершина айсберга. Сейчас, как. Як... Неприкро, армія потребує сучасних не лише там форми, але наскільки я знаю, там велика високоточна техніка. Це і тепловізори, і спеціальні приціли, і gps розвідка і артилерійські системи. Це, це все напевно повинно централізовано. Придбати держава все ж таки, не але, але але наскільки я знаю, що волонтери таку діяльність ведуть, і вони це дійсно поставляють. Скажіть, будь ласка, волонтерська діяльність це та, яка фактично ведеться ну, за гроші небайдужих громадян, які перераховують, спирають копійка до копійки. Повторюся, що це напевне дуже небагато таких прикладів в історії. є. Але ж за великим рахунком, пройшов рік, чи не змінили люди, як ви думаєте, свою думку? Чи не перестають, не зупиняють вони цей процес перерахування. Наскільки, як ви бачите, наскільки змінився цей процес? Тобто раніше ми бачили всюди рахунки, рахунки, рахунки. Люди знали, що вони кудись передають. Але зараз, от, мені здається, я читав такі думки в інтернеті, що зараз люди втомилися. От як ви думаєте? правда, чем Да, вы знаете, это не просто правда. Это констатация такого печального факта, что пожертвование, помощь людей, она сократилась в два, а то и в три раза. Очень-очень стало тяжело. Но я все время, знаете, засыпаю и просыпаюсь с мыслью. Вот мы находимся сегодня, да, под мирным небом, у нас на улице лето. Каждый человек, какой, как бы ему тяжело ни было, он себе может позволить, Съездить на несколько дней на море, пойти посмотреть, как говорится, погулять там на празднике выходной. Понимаете, но, к сожалению, мы должны помнить о том, что все это за счет наших героев за счет наших защитников. И вы знаете, часто э, такие вот дискуссии возникают, что э, сколько мы можем помогать. Вот у нас есть президент, вот это, все ездят так, на таких машинах, живут в таких домах. И вы знаете, люди правы. И я могу Со сказать, очень обидно, понимаете, когда власть и мужчины, которые пришли на крови, на смертях, на горе сотен патриотов, героев, которые на сегодняшний день первые должны идти в авангарде поддержки, помощи ребят, потому что, ну, вы знаете, казалось бы, в мирное время, в 21 веке, отдать свою жизнь с, ну, как бы с прекрасной, светлой миссией защиты своей страны, своей свободы, независимости и перспективы для своих детей и внуков. Это же такая великая и святая цель. И эти ребята реально сегодня, они идут на это пожертвование, задумываясь, так как же мы можем себя не лишить какой-то, извините меня, будем говорить вот просто э, по-человечески, какой-то палки колбасы или какого-то, извините меня, бутылки пива лишнего и не принести, и не отдать, сказать ребята, которые, я же говорю, вот буквально несколько дней назад приехали наши волонтеры из зоны АТО. У меня есть видеосюжет, у меня есть фотографии, все, где стоят 19-летние ребята, которые добровольно, понимаете, а на вид вообще лет по 15. И вот они стоят и говорят, а мы отсюда не уйдем. Мы будем все, потому что, понимаете, мы хотим жить в нормальной, свободной и прекрасной стране. Мы не хотим, чтобы нашу землю топтал чей-то чей, -то, чей -то сапог. Потому что, понимаете, вот великое слово, когда человек, ребенок говорит, что я понимаю, что Родина как мать, она одна и ее не выбирают. Вот ради этого нам стоит каждый день, каждый час, понимаете, жить и понимать, что наше сегодня мирное небо. Она благодаря этим ребятам. Досвид, наслідування, дійсно. Скажіть, будь ласка, Як ви співпрацюєте, співпрацюєте з місцевою владою на місцях? Як вона вам допомагає, координує, якого роду допомога або участь у вашій справі є з боку органів влади? Ви Знаєте, я опять же могу сказать з відкритим серцем і чесно, що я склоняю голову і благодарю на сьогоднішній день єдинственного чоловіка, патріота. открытого и честного, это Романчук Николай Павлович, который в любой момент, 24 часа в сутки, с какой просьбой не подойдешь, то ли транспорт в зону АТО, то ли финансовая помощь, то ли приобретение каких-то необходимых, начиная от лекарств и вот каких-то, начиная от витаминов, лука, это никогда нет отказа. Вот я привожу вам такой пример. Вот буквально маленький, на выходной день. Вы, наверное, знаете, что благодаря волонтерскому движению у нас в Николаеве открыты очень нужные волонтерские посты на ЖД вокзале и на автовокзале, где неравнодушные люди приходят и отдают Кусочек своего сердца, тепло, любовь нашим бойцам, нашим воинам, их семьям. И вот буквально такая ситуация, как бы немножко для нас необычная. К бойцу, который был практически полгода в АТО, а сейчас их там на ротацию перевезли в, э, в широкий Ланг, нам Не видевшись полгода, приехала семья, другая область. Семья, жена и двое маленьких детей. Безумное желание увидеть папу, объединиться. И, естественно, бойцу дают выходной там на несколько дней, и стал вопрос, семья недостаточно, как говорится, вы понимаете, э, имеет возможности, да, и стал вопрос, где им пробыть этих три дня. И они, не зная города, имея ограниченные финансовые возможности времен, они приходят к нам на пост и прошу, девочки, помогите, вот такая ситуация, куда нам идти. Я звоню Николаю Павловичу Романчуку, за 24 минуты снимается номер, в гостинице турист, оплачивается, включая завтраки. И говорят, спасибо семье, которая ждет и поддерживает нашего бойца, спасибо бойцу, а мы им просто обязаны сделать хоть малейшее удовольствие в этой жизни. Таких. Вот вам результат такой. И вот я говорю, к сожалению, очень мало участия принимает наша городская власть. Практически я никогда не подходила и сколько мы, если только и связывались, то у нас власть занимается повышением тарифов на проезды маршрут, маршрутчики набят, ребята выгоняют с маршруток, собирают у них деньги и так далее. То есть, понимаете, для одних война, а для других мать родная. Это я могу констататься фактом. Но слава Богу, что у нас есть нормальные люди, у нас есть Николай Павлович, у нас есть меценаты, у нас есть люди, которые нас поддерживают и помогают, и благодаря нашим действиям общественного движения, я думаю, что мы все-таки сможем сдвинуть эту глыбу с места. У меня будет одно из крайних вопросов. Скажите, пожалуйста, вот такая прекрасная ситуация. Вы вспомнили про вокзалы, про места для перепечинку. Чому трапляється і в чому корінь зла в цих питаннях, коли учасникам АТО бійця відмовляють в пільговому проїзді? Що це? Нестача інформації або нестача правової інформації, чи просто водії або адміністрація свідомо порушує це правило? Чи це можливо якісь документальні неоформлені моменти? От як ви бачите цю ситуацію? Це колізія в законодательстві. Об'ясню вам, чому. Що... Но нонсенс преследует нас постоянно. Дело в том, что, ну мы же понимаем официально, да, у нас идет АТО, а не война. Все законы, касаемые военнослужащих, они писались 2005, 2004, 2009 год, понимаете. Ничего, ни Верховная Рада, ни Кабинет Министров, ни те же, как говорится, представители властных структур, они не понимают того, что... Э, по большому счету, де-факто, а не де юра, живя в законах военного времени, нужно находить рычаги, которые помогут эти коллизии законодательные решить и помочь ребятам, чтобы их не, ну, не унижать, не позорить, не оскорблять, потому что ну, невозможно допу допустить нормальной стране, чтобы военнослужащий, который едет на фронт, под пули, жертвуя своей, он сегодня едет, а завтра он может, не дай бог, понимаете, погибнуть, оказаться инвалидом или получить еще какую-то непонятную увечье или что, он практически оплачивает свою встречу со смертью, отбирая своей семьи, своих детей, своих родителей. Коллизия того, что человек приходит пол гривни... гривней, он платит, чтобы приехать с Николаева под Волноваху или там э, в Краматорск или куда-то еще. Поэтому, понимаете, я уже на протяжении полугода, вот лично я с нашей командой, мы уже настолько, понимаете, этот вопрос подняли в ранг, что это недопустимо. И единственное, нашли вариант, что мы можем на сегодняшний день пока что решить на местном уровне. На местном уровне каким образом? пригласили мы маршрутчиков, директоров вокзалов, э, местную власть и объяснили, ребята, те люди, которые на передовой, они сегодня дают каждому из нас что-то зарабатывать, продолжать э, развивать свой бизнес, делать какие-то, как говорится, финансовые... Спильно проговорили эту ситуацию. Да, и на сегодняшний день, только объединившись, и поняв того, что как волонтеры жертвуют своим временем, своими деньгами, своими силами, вот так должны к этому подключаться все. И договорились, что на сегодняшний день каждый перевозчик, каждый директор вокзала, каждый, кто имеет отношение к пассажирским перевозкам, должен в ущерб себе, хотя это звучит в кавычках, потому что понимаете бизнес такой вид бизнеса, да, он не имеет себе, как говорится, убытков, поэтому имея чисто человеческий, человеческий фактор, мы договорились с городской областной властью о том, что при наличии Воєнове білета справки учасника. АТО, проїзного проїзнова ілі вже командировочного командіровочного і отпускного талона воїни проїжджають безплатно. Дякуємо вам за коментар. Сподіваюсь, він стане у нагоді тим, хто зараз нас дивиться. А зараз я хотів би дещо змінити вектор нашої програми і про проговорити наступну ситуацію. Вона теж дещо схожа на волонтерську діяльність вашу, але ви ведете напрям. В адресу тих, хто зараз захищає наші кордони на сході. А ми поговоримо зараз про більш місцевий рівень це ті люди, які намагаються тримати порядок або певне законне русло у справах, які мають місце в Миколаєві. Голова громадського формування Сергій Мельниченко кордон. Хотів би познайомитись з вами поближче і розкажіть, будь ласка, декілька слів про ваше формування. Чим ви займаєтеся і які останні, так би мовити, результати ваших акцій? Прошу ну, громадське формування, да займається охраною общественного порядку та їх кордонів. Просто скажімо так, поміняли міровозріння. Що таке громадське формування? Всі це вважалося… покупали корочки резинострел есть организации которые там 800 человек в этих организациях но они скажем так по 10 лет их не слышно не видно и что они делали очень непонятно мы скажем так с ноября месяца того года зафиксированы уже официально мы больше сделали того добра ну скажем так в нашем громадском фарбуване много и волонтеров участвуют, и есть люди, которые вообще официально нету статуса. Да? Они просто как активисты, они участвуют, они выезжают. Мы в последнее время, это у нас песок, то, что карьеры незаконные, мы долбим, мы кричим во все, чтобы нас услышали. Да? По крайней мере, чуть-чуть согнали, но все равно они воруют. У нас сейчас корабельный район, это самая такая жаркая точка, где они просто оттуда выгребают, выгребают и выгребают. Металлоломы и заправки. Заправки это вообще как бы дошло уже, честно говоря, до последнего. На той неделе к нам уже обратились люди, у которых заправки есть в частном секторе. И люди как бы переживают, потому что ну, газовая направка, а заправка, которая находится в частном секторе, ну, человек переживает, потому что, не дай боже, если взорвется, там квартал накроет. То мова йде про незаконні заправки, которые не имеют жодных сертификатов, жодных лицензий, жодных законных підстав для ведения такой деятельности. Это так? Просто даже страшно. Ты когда заезжаешь, самое еще страшное то, что когда ты едешь по проспекту, да, ты ее видишь, она в открытую стоит, и никто не замечает. Вот самое интересное: есть сотрудники налоговой, есть ну прокуроры есть, так сказать, милиция на районах, и это никто не замечает все в открытой работе. Скажите, а чему такая ситуация вообще можлива? Почему нет належной реакции от силовиков, от власти? чи реакция есть, возможно, я про нее не знаю? Да а, нет реакции. Такое ощущение, что они, знаете, как последний раз выхватить. Вот они знают, что через месяц, через два сокращают службы, да? Такое ощущение, что они как последний раз гребут, но оно может быть грубо сказано, но у меня, скажем так, мы здесь родились, да, и жопом и ротом хватают. Чем больше нахватать, тем лучше. Скажите, такой момент. Они подпильно продают палево. В чем шкода для бюджета, для закону, для простых мешканцев? Самое больное в этом всем вопросе, это то, что, вот, как Ольга Николаевна, да, есть много волонтеров, которые последние достают из кармана, да, везут ребятам в АТО, они все благодарны, но есть у нас высшее руководство да, военное, которое топливо это списывает. Почему два месяца, где-то месяца три или четыре назад это стало актуально, военные списывают топливо, продают, его много. У нас как грибы начали расти месяца три назад, четыре это. 3-4 месяца назад начали расти эти заправки, как грибы. По всему городу их просто немерено, их много. Потому что его надо куда-то продавать, люди покупают. И у нас уже ценовая политика даже есть. 10-12 гривен на него продают. Это эти же покупают. Опять же, мы кормим кого? Кормим тех военных, которые проплачены, он продаст и мать родную туда, В принципе. Мы кормим кого? Прокуратура, либо это налога, либо это милиция, те, которые дают добро. Тут же вопрос стоит не Слонки в том, что... знают процент. Конечно, знают. Все они все в курсе, все это все все это фиксируется, все это. Если мы заходим на незаконную точку, вот э, гаражик маленький, как бы там ни казалось, маленький гараж, где подъезжают маршрутки, э, у нас же что заправляется, это маршрутчики, это грузовики, и э, мы посмотрели журнал, в котором было записано, в день там от 460 литров до 900, ну так вот в среднем на месяц выкинули. Получилось порядок до 100 150 тисяч гривень. Понятно, що воєнні зарабатывают, налогові зарабатывают, прокуратура зарабатує. Все. Тобто ви зверталися до правоохоронних органів з вимогою фіксації і дати раду цій ситуації, так? У вас були да, Так. Ми подавали офіційні звіти. Ми зараз пороздавали, пока еще ответа нету. на этот, а, прокуратура нас вызывала, да, надо, ой, мы не можем, мы это самое, я говорю, изымайте, изымайте то, чем торгуют, на временное хранение, пока там досудебное расследование расследования, если изъять 4-5 таких оборудований, станции, там, прецедент. да, они сами закроются, потому что само оборудование дорогое, закупить 10 тонн топлива это тоже денег стоит это тоже дорого потому что ну понятно за наличку покупают он продает возвращает эти деньги это дорого пока золо 5 штук закройте эти сами закроются они не будут работать потому что они будут знать что это будет больно Скажіть, будь ласка, ви, я так розумію, фіксуєте, викриваєте такі випадки незаконної діяльності. Чи є у вас в вашому формуванні юристи, які дійсно можуть з юридичної точки зору оцінити це правопорушення, дати йому якийсь коментар з точки зору закону? Тобто ви працюєте в законних. Так, да, так, да, так. Да. У нас, бы на громадському формуванні є юрист. Це Саша. И мы также совместно, у нас как блог э, объединения правосмысленных граждан, там где Максим Красюк, голова, мы совместно с ними работаем, они юридически, э, мы все-таки уже физически э, делаем это все. Письма, они тоже собирают, помогают, но ну, мы друг друга поддерживаем. Э, так же самое мы поддерживаем связь с Одессой и с Херсоном, у нас вот ребята приезжали, самообороны, ну нормально сейчас. Появились общие точки, мы все-таки объединяемся уже городами. Я думаю, что мы подстолкнем эту. Скажіть, будь ласка, трохи змінимо вектор нашої бесіди. Незаконні пункти прийому металлобрухту, чому вони з'явилися? Не вже за такий прибутковий бізнес, як Павло. Прибуткове. Там теж, что если, ну, скажімо так, полгода назад я еще даже не догадывался, когда ты постепенно йдешь, чем больше залазишь, тем больше ты. Ти... Просто видишь этого всего. Есть у людей, у которых по 100 пунктов официальных, если так взять, у нас там 4-5, по-моему, площадки официальные. Все остальное это неофициально. Потому что надо э, разрешение лицензии. Э, вроде бы сейчас лицензии отменили, да, но там э, опять же отменили. Но они же там и закон добавили о том, что, допустим, э, точка, которая принимает металл, да, она хотя бы должна иметь какой-то да, ЧП, там, ну хотя бы какое-то э, частное предприятие, либо ну ЧП шки вот эти вот. Когда принимает, человек приходит с паспортом, сдает его. Я, допустим, сдал велосипед, и он мой, чтобы потом милиция пришла, а вот велосипед это а ворованный. А кто он сдал? Ага, а вот вот тот-то-то-то. Тот. И должен стоять кассовый аппарат. Но этого же тоже нет. Разумею. Они сейчас все рассказывают, что они, э, лицензия не надо, что все хорошо, типа отстаньте от нас. Но, товарищи, ну вы же должны показывать, у них этого нет. А это должна следить налоговая. Дякую вам. На жаль, час нашої програми вичерпано. Ви знаєте, ми повернемося до цієї теми. Шановні глядачі, ви дивились програму Гаряча лінія. З вами був журналіст Олександр Молодцов. Разом зі мною на актуальні теми говорили голова громадського формування кордон Сергій Мельниченко та волонтер громадської організації Патріот Ольга Вірбіцька. Ми дякуємо вам за участь в нашій програмі. До зустрічі в ефірі. До побачення.